Одиночество. Знакомое нам до боли чувство. Оно, подобно заостренному клинку, ранит в самое сердце и не отпускает при отсутствии лечения или должного внимания со стороны близких. А порой не близких, а именно от тех людей, чьи эмоции и поддержка нам очень важны. Дисклеймер. Я ни в коем разе не претендую на истину в последней инстанции, не считаю себя сильным игроком в серии Souls, искусным лороведом и не квалифицирую себя как психолог. Я человек, который наиграл очень много часов, дабы понять одну вещь. В какую сторону мыслить, чтобы не предаваться забвению горечи, но оставаться при этом в уютной обстановке и превозмогать этот мир, реальный мир. Мое мнение не призвано быть имплантированным в ваш мозг. Для меня Dark Souls всегда был больше, чем просто игрой. Это самое уютное место, самая живописная вселенная, в которую я возвращался раз за разом, пытаясь узнать что-то новое. Это целое произведение искусства, которое создает уникальную атмосферу и заставляет задуматься о многих жизненных темах. Одна из самых глубоких для меня тем, которую затрагивает игра, это одиночество. Dark Souls — это не просто игровая серия, это глубокая и многослойная история, отражающая наши собственные жизненные пути. Одиночество, которое пронизывает игру насквозь, открывает перед тобой не только двери для поиска себя, но и возможности на взаимодействие с другими. После каждого сражения с мобами или поиска сюжетного предмета ты натыкаешься на костер, чтобы отдохнуть и набраться сил, восполнить ресурсы для нового путешествия. А когда встречаешь нового НПЦ, то каждый диалог ощущается как свежая вода блаженного оазиса посреди пустыни. Каждый неудачный бой, каждое оставленное сообщение и каждое совместное сражение с боссом становятся частью общего нарратива, который, вопреки всему, объединяет игроков. Для дальнейшего понимания моего монолога предлагаю вспомнить, как начиналась первая часть. Заставка информирует тебя о существовании мира, земли которого пронизывают серые скалы, гигантские деревья и населяют вечно живущие драконы. Здесь зарождается свет и тьма, а затем были найдены первые души великих. Это времена, когда владельцы душ лордов дали бой древним драконам. Гвин метал молнии, чтобы расколоть чешую драконов на части. Ведьмы из Изолита призывали огненные штормы и превращали все в пепел. Нита насылал болезни и порчу, а ногой Сид предал свой род, и драконы исчезли. Настала эра огня, но вскоре пламя погаснет и останется лишь тьма. Именно тут, на закате этой эпохи, появляешься ты, носитель черной метки. Никчемная и безымянная нежить, которая должна сделать себе имя в этой вселенной, избавив остальных от проклятия черной метки. Свой первый шаг ты делаешь из темницы на севере. Ты получаешь помощь от незнакомого рыцаря и стараешься выбраться отсюда живым. Из этого гниющего и богами забытого места. Прорываешься через коридоры нежити, коридоры из тех, кто не смог, кто поддался проклятию и полностью утратил веру и надежду. Будучи немного внимательным, ты снова встретишь Оскара, того самого рыцаря, который протянул нам спасительную руку надежды, бросив ключ в твою камеру. Перед смертью он сообщает тебе, что в его семье ходит легенда об избранной нежити, которая изменит ход истории, избавив от проклятия этот мир. А затем он надает нам волшебный напиток, флягу с эстусом, тем самым передавая судьбу мира в твои руки. Игра посредством этой интеракции нам намекает, что именно ты являешься этой избранной нежитью, но не только потому, что ты игрок, который управляет персонажем. Этот предсмертный монолог Оскара гораздо глубже, чем мы можем себе представить. Наберись немного терпения, и скоро ты все узнаешь. Затем сражение с демоном прибежища, который символизирует твое первое жизненное испытание. И как с ним справляться, снова решать только тебе. После победы над боссом ты встаешь на край утеса, где тебя подхватывает гигантская ворона и уносит в земли королевства Лордран. Там и начинается твое путешествие. На протяжении всего прохождения ты чувствуешь, что находишься один. Нет точных подсказок, какое выбрать оружие, в каком направлении стоит начать свой путь, а какие характеристики лучше прокачивать. Игра не ведет тебя за ручку. Перед нами целая вселенная, подобно реальному миру. Множество вариантов. Какой путь избрать, как прокачивать персонажа, а каким оружием пользоваться, каким самоцветом инкрустировать его. Иначе говоря, какую работу выбрать, на кого учиться, в каком городе жить, с кем заводить семью или не заводить вовсе.
Все зависит только от тебя, от главного героя этой игры, избранной нежити. Или же мы не избраны? Быть может, мы не главный персонаж этого повествования? Как узнать, если ты совсем отчаялся и пустился в это безумное путешествие по велению спасительной удачи в виде того самого ключа, который стал топливом для твоего начала? Так вот, я лишь хочу, чтобы ты понял одно. Пусть это видео станет одним из маленьких шагов, который направит тебя к этому теплому и прекрасному месту, подобно живописному саду, где тебя ожидали все это время, чтобы обнять и успокоить. Если хотя бы одному человеку это видео как-то поможет, я буду несказанно рад. Безусловно, ты задаешься вопросом, а как же все те неигровые персонажи, которые тебе встречаются по ходу прохождения? Они ведь компенсируют твое одиночество, заполняя пустоту своими диалогами или действиями. Одни сохраняют нейтралитет, другие стараются помочь нам советом или делом, третьи – убить или предать. Персонажи – это лишь твои голоса, проще говоря, альтернативные мысли собственного мозга, который каждый раз усердно пытается подкинуть тебе новую неотфильтрованную информацию. Каждый будет пытаться внедрить тебе свое, но тебе придется проявлять самостоятельность и решать все самому. Мы в большинстве своем склонны исследовать новое и удивляться своим находкам, новым увлечениям, например, изучение языков, посещение спортивного зала, игрой на музыкальном инструменте. Методом пробы и ошибок мы продолжаем учиться. Но я хочу, чтобы ты вспомнил себя, когда ты в последний раз старался заняться новым хобби, а через время бросал, оправдывая это тем, что перегорел, либо стало скучно. А может, ты просто решил сдаться, потому что это показалось слишком сложным и непреодолимым. А что если я тебе скажу, что это твой собственный мозг скормил тебе эту мысль, чтобы проверить твою выдержку, протестировать на предмет истинной и непреодолимой силы, которая будет двигать тебя по этому пути развития, а новоиспеченный персонаж лишь заставляет усомниться в себе или надобности своих действий. Но я скажу тебе следующее. Ты не сдашься. Потому что есть место, где ты можешь отдохнуть или зарядиться энергией, прям как у костра после долгого и тяжелого пути, где ты можешь снова заточить свое оружие на точильном камне, свой дух стойкостью, разум мудростью, а тело неразрушимостью. Есть место, где можно поделиться своими мыслями с другими людьми, где можно рассказать о своих проблемах, не требуя совета или нравоучения, а просто быть понятым и услышанным. Вскоре это самое место озарит самые темные воды, пронизывая их лучами света, словно острым клинком, и откроются двери для каждого, кто готов впустить в себя тепло и жизнь. И это место – глубоководный маяк. Очень часто меня можно найти именно там, в одной из комнат. Помни, окончательное решение остается всегда за тобой. В реальной жизни нас тоже ожидает много неизвестности. Многих людей это очень пугает, поэтому они становятся замкнутыми, перестают общаться с близкими, выходить в люди и еще как-либо проявляться в обществе. Они словно теряют мотивацию и интерес к жизни, желая остаться невидимкой до конца дней. Они становятся полыми, бездумной нежитью, которая призвана скитаться день ото дня безо всякого смысла и цели. Так и в серии Souls. Вы – пришелец этого мира, опознаете его мироустройство путем проб и ошибок, методом общения с NPC и выполнением ряда действий. Все боссы и NPC смотрят на вас с позиции «ты здесь турист, а я заключенный». Свидетельствует это о том, что все эти персонажи проводят в этом мире огромное количество времени, целую жизнь. И мы, как один из таких полых или проклятых, или негорящих, должны принять эти правила и узнать как можно больше об этом измерении. Ведь кто-то из персонажей хочет нам помочь окунуться в этот мир посредством дружбы, помощи, предательства, а кто-то в виде боссов просто уничтожит нас как очередного микроба. На определенной стадии я столкнулся с непростым периодом в своей жизни, где боссы и темные духи внешнего мира хотели сжить меня из этого измерения. Не стану нудно бубнеть, лишь для понимания сообщу, что тогда я утратил всякую надежду в людях. Меня окружила стена непонимания, пробиваться через которую уже утратила всякий смысл. Покинул любимую работу, стал меньше общаться с людьми, начало складываться некое чувство, будто я не из этого мира вовсе. Знакомо, не так ли? Что ж, а теперь мы плавно или не очень подходим к ключевой мысли этого видеоролика. Как я и сказал ранее, это лишь мое мнение и мои фантазии, но меня это спасло. Неигровые персонажи в серии Souls
тоже живые люди. Часть зрителей скажет: Вов, ну что за бред? Это просто НПЦ. Взял квест, принес камни и 4 стебля травы, опустил лифт, выполнил квест, получил сумку с навозом в подарок. Яркое и блестящее, как говорит птенец. Но ты другой, ты понимаешь меня. Ведь ты уже успел нафантазировать и оживить все, что можно, дабы облегчить свое нахождение в реальном или вымышленном мире. Некий такой эскапизм, приправленный щепоткой ядреной и первоклассной фантазии, которая делает тебя рассказчиком своей собственной истории. Ровно этого эффекта и добивался Хидетака Миядзаки, чтобы история каждого игрока получалась уникальной, чтобы то, что ты не смог понять в сюжете, додумал сам. Если приложить немного усилий и фантазии, то легко понять, что большинство полых или негорящих, которых ты встречаешь на своем пути, проходят эту игру вместе с нами. Некоторые делают это быстрее тебя и могут поделиться советом или пырнуть нас в спину, когда потеряешь бдительность. Они также сражаются с врагами в локациях, оружием, магией, хитрыми уловками, либо вовсе пытаются избежать столкновений. Эти персонажи могут быть отражением наших собственных мыслей и страхов, заставляя нас погружаться в борьбу с внутренними демонами. Например, многие NPC, которых ты встречаешь, это одинокие души, ищущие смысл или уходящие от своих прошлых ошибок. Их истории — это своеобразные противоречия одиночества и надежды. Когда встречаешь их, ты можешь сопоставить их потери и разочарования со своими, педалируя собственные страхи и переживания. Все потому, что они тоже живые. Одни требуют силы и противостояния от нас. В виде темных духов они вторгаются в твой нестабильный мир и хотят тебя опустошить, лишить всякой надежды и веры. Другие требуют внимания, прося тебя помочь им в их вселенной с убийством босса или другого важного для них персонажа. Третьи восхищаются твоей волей и настойчивостью, которые ведут тебя на новые свершения. Все это имеет смысл, когда понимаешь одну простую истину. В этих краях течение времени сильно нарушено. А может, я и не про Dark Souls вовсе рассказываю, а про реальный мир? Не запутались еще? Dark Souls учит стойкости и упорству, и эти темы напрямую связаны с одиночеством. Тебе часто приходится сталкиваться с трудностями, много раз терпеть неудачи, прежде чем ты добьешься успеха и получишь заслуженную дозу дофамина. Но после каждой, пусть и маленькой победы, внутренний голос скажет тебе: «Я в тебя верю, ты сможешь, у тебя получится завоевать все миры и измерения, ты найдешь свое предназначение, только не смей сдаваться, не смей терять веру и становиться полым, не смей опускать руки. Ты будешь следовать своему праведному пути и не свернешь с него, ведь он светит ярче, чем восходящее солнце. И я видел твои самые яркие дни впереди, и поверь мне на слово, не стану лукавить почем зря, тебе определенно стоит на них взглянуть. А может, это голос рыцаря Оскара, который продолжает надеяться и верить в тебя, что именно ты продлишь эру огня. Этот процесс можно сравнить с реальной жизнью, где трудности и испытания являются неизбежными. Ты начинаешь понимать, что сила не всегда заключается в том, чтобы не падать, а в том, чтобы уметь подниматься вновь. Это понимание становится важным жизненным уроком и помогает тебе встретить и преодолеть свои личные трудности. Вопрос лишь вот в чем: будешь ли ты преодолевать все это в одиночестве или заручишься поддержкой? Главное — уметь отличить свою истинную цель от чужих навязанных. Кроме того, игра служит катарсисом для игрока, неким процессом высвобождения эмоций и разрешения внутренних конфликтов. Многим из нас дороги идеи о выходе за пределы обыденности или изоляции в реальном мире. Пройдя через трудности, преодолевая препятствия и сражаясь с мрачными и часто непобедимыми боссами, ты не столько вырабатываешь навыки, но и находишь в себе храбрость и стойкость, которые затем можно применить в реальной жизни. Dark Souls помогает понять, что даже в самых тяжелых ситуациях можно надеяться на поддержку и совместные усилия, будь то реальный друг или рыцарь в луковичной броне. Несмотря на то, что цель этого видеоролика призвана заставить вас думать или фантазировать о неигровых персонажах как о живых, застрявших вместе с вами в альтернативном измерении, в игре имеется место и для взаимодействия с реальными людьми. Мы принимаем тот факт, что общение в Dark Souls отсутствует как таковое, но сама игра, однако, умудряется сосуществовать на контрасте с самой собой. Есть лишь механики, которые выражаются в написании сообщений и знаков. С одной стороны, одиночество и безнадега, от которых не убежать. С другой
другой – мультиплеерный режим игры, который призван существенно разнообразить вашу жизнь. Он должен создавать не только контакт между игроками, но и является источником вдохновения для размышлений. Как и в реальном мире, взаимодействия бывают позитивные и малоприятные. Например, игроки могут оставить сообщения вроде «здесь можно увидеть нечто прекрасное», а на деле будет пусто, либо вовсе ловушка в виде пропасти. Эти заметки напоминают нам о том, что мы всегда можем поделиться своим опытом и мудростью с другими, даже в моменты одиночества. По многим из них можно узнать, что другие люди тоже стараются превозмогать и сражаются с этим подлым, но одновременно прекрасным миром. Ну и поиздеваться над несведущими. Это схоже с тем, как совет в фантазийных книгах или фильмах может не только спасти героев от беды или привести их к важным откровениям, но и погубить их как человека. В этих мрачных взглядах есть урок о том, что даже в самом тяжелом одиночестве можно найти понимание и поддержку. А сколько уникальных ситуаций случалось лично со мной, когда в мой мир приходил на первый взгляд темный дух, но затем мы с первой секунды улавливали настроение локации и осознавали, что драки не будет. Мы сидели на краю балкона и любовались этим прекрасным видом. Тут я еще раз убедился, что не стоит судить людей по обложке. Быть может, это все благодаря прекрасному пейзажу. Именно он загипнотизировал нас с оппонентом на эту короткую и горькую дружбу, которая никогда не повторится вновь. Здесь ты осознаешь, что иногда сердечное расположение превыше кровного родства, ибо начинаешь чувствовать признательность лишь к тем, кто не оставляет тебя добрыми делами. Отвечая на свой же вопрос, я просто повторю то, что уже озвучил в этом видеоролике. Старайтесь мыслить позитивно, несмотря на темных духов, которые будут вторгаться к вам, или же сложных боссов. Вообразите, что все NPC это реальные люди с такими же травмами, эмоциями и неудачами. Вас это сильно сроднит с ними, и вы почувствуете, что мир не одинок. А если вы это делали, что ж, тогда вы уже на голову выше других. Не зная, какой выбрать путь, просто идите по любому, который вам приглянулся хоть немного. Продолжайте делать то, что уже начали. И ни за что, никогда не сдавайтесь. Следуя этим правилам, я борюсь с одиночеством в какой-то степени. Тех, кто досмотрел это видео до конца, я хочу поблагодарить за проведенное со мной время. Буду безмерно благодарен, если оставите свои реакции либо комментарии под этим роликом. Постараюсь ответить на каждый из них. Искренне желаю вам найти свое предназначение и следовать вашему пути, ведь он светит ярче, чем восходящее солнце. Вам точно стоит на него взглянуть. И помни, единственный самоцвет, которым ты можешь инкрустировать свое существование – воля к жизни. Всем добра и до скорых встреч!